Всем привет! Вы на канале Элементарно с Романом. Сегодня у нас вот камин, печное отопление. Мы будем зачищать глину, убирать известь, глину и будем штукатурить клеем плиточным. Для того, чтобы убрать толстый слой глины, я буду использовать перфоратор с такой лопаткой. Ребят, ну я закончил верхний слой снимать. Сейчас вам хочу сказать, защищайте дыхательные пути. У меня нету медицинской маски, но вот этой майкой воспользовался. Очень хорошо помогло. Сначала чуть не задохнулся, честно. Вот сейчас буду защищать мелкие такие пятаки такой вот машинкой, щеткой. Ну, нам надо подготовить полностью хорошо каминчик к нанесению штукатурки. Все, я закончил очищать шлиф машинкой. Вот так получилось. Уже красивенько. Сейчас вот берем такую обычную щетку бельевую и обычную пыль стираем, чтобы грунт хорошо лег, полностью весь периметр. Очищаем от пыли. Можно даже с водой как-то намочить щетку, и чтобы не было сильно пыльно. Погнали. Ребят, хотел сказать, когда пыль сметете всю, возьмите просто воду, щетку и раза два-три пройдитесь по всей поверхности щеткой. Обычная вода. А потом, как вода высохнет уже, будем грунтовать. Будем грунтовать в два слоя. Так как кирпич материал сильно впитывающийся, примерно один слой у нас будет сохнуть 2 часа. Потом второй слой, тоже где-то 2 часа, и будем выставлять маяки. Главное прям туда, в глину, в швы, чтобы попала тоже грунтовка, чтобы пыль, все это вымылось. Ну, тут пыли уже нету, мы ее обработали, подготовили, так скажем. Все, стена у нас высохла уже. Установил я лазерный уровень. Сейчас будем устанавливать маяки. Маяки у нас сантиметровые, 10 миллиметров, точнее быть. Сейчас будем изготавливать раствор, чтобы зафиксировать маяки. Будем использовать клей, суффикс плиточный и цемент, 500-я марка. Консистенция у нас будет 2 ковшика на 1 ковшик цемента, 2 ковшика клея. Поехали. Мы не будем использовать сетку какую-либо там железную, еще множество сеток мы не будем. Мы будем использовать фиброволокна, они выдерживают, это полипропиленовые, они выдерживают до 160 градусов нагрева. Камин нагревается максимально до 60-70 градусов. То есть у нас в запасе, можно сказать, 100 градусов смело. Ребят, вот такая вот консистенция у меня получилась. Тягучая смесь. Почему я использую цемент с клеем? Некоторые мастера используют при установке маяков гипс. Но гипс не контактирует с цементом, с клеем, он отвалится потом. Поэтому я добавил цемента, чтобы смесь побыстрее застыла и маяк, ну, чтобы прийти к работе побыстрее.
Вот видите, лазерный луч. Он не должен у нас заходить за пределы маяка. У нас вровень с маяком, с рельсой, так скажем. Все прекрасно видно. Один маяк готов. Нам понадобится еще два. Один с краю, один посередине. Все, маяки установили по уровню лазерному. Сейчас хочу рассказать. Вот берем раствор, он у меня остался с маяков. И сперва не штукатурим. Берем, замазываем все щели, швы, чтобы когда вы будете там правилом поднимать, просто не везде может войти клей. Тем самым мы его вотрем, а потом поверхностно наложим уже ровный слой штукатурки. И посмотрите. Каждый шов. На одно ведро раствора плиточного клея я добавляю столько фиброволокна. Их вот так рассыпаем и хорошо перемешиваем. Ребят, нижний слой тонкий я нанес. Сейчас будем, вот у меня метровое правило. Будем накидывать и выравнивать. У нас слой не сильно маленький, в пределах 1,5 сантиметра. Местами достигает до 2,5 сантиметров. И хотел рассказать такую немаловажную вещь. Мы не используем термостойкий клей. Этот камень будет топиться, будет нагреваться до 60-70 градусов, может чуть выше. Мы используем обычный плиточный клей. Самый дешевый, немного дорогой. Просто есть разница термостойкий и обычный. Термостойкий он дороговатый, в пределах 600-700 рублей. За этот мешок мы отдали 200 рублей. Как бы есть разница. На собственном опыте мы ставили эксперименты, подвергали высоким температурам, ну, от камина, допустим. Клей не лопается, даже кафель ложили на этот клей. Обычный. Не надо термостойкий. Я вам говорю, будет держаться. Мы в этот раствор, чтобы по маякам выводить, мы не добавляем цемент, как на маяки мы добавляли цемента. Немножко маяки уже схватились. Буквально где-то час-полтора прошел, маяки уже жестко сидят. Как бы деформировать их уже случайно не получится. Не забываем, перемешали, 10 минут оставляем для химической реакции, потом еще раз перемешиваем и можно наносить на стенку. Клей слишком жидкий не стоит делать, он будет сползать, если большой слой, он будет сползать. Такой чуть гуще сметаны. Делаем.
и перед использованием правила рекомендую смачивать его. Чтобы все гладко было и красиво. Ребят, прошло 3 дня, вот как видите, ровная стена получилась. Клей уже полностью высох. Мы его смачивали где-то раза 2 в день. Я беру такую щетку и удобно прям. Полностью по всему периметру проходитесь раза 2, чтобы он полностью был такой мокренький, чтобы он твердел. И сейчас будем грунтовать. У нас уже это все сделано. Мы смачивали водой. Сейчас грунтовку наложим в 2 слоя и будем делать декоративную штукатурку. Грунтовка довольно хорошо впитывается. Это материал средне впитывающий, поэтому желательно 2 раза пройтись по всей площади. Тогда будет хороший финишный зацеп декоративной штукатурки. Это немаловажно. Ребят, все, стена загрунтована. Пройдет час. Это материал средневпитывающий, он быстро впитает. Можно будет наносить 2-й слой грунта и подождать примерно 2 часа. Ребят, все, стенка у нас уже прошло 2 часа, грунт впитался, подсох. Сейчас будем наносить декоративную штукатурку. Я замешал раствор плиточный, добавил также самое фиброволокна полипропиленовые. Смотрите, вот такой густоватый он получился. Сильно жидкий не делайте и сильно густой, рыхлого такого состава тоже не делайте, ничего не получится. Для рисунка взял обычную щетку по металлу, шпателем загнал между щетин, раздавил влево-право, подогнул концы, аккуратно будьте, щетинки они стальные. Вот так позагинал, и получился у меня вот такой вот щетка для нанесения. Давайте посмотрим, что у меня получилось. Берем обычный шпатель малярный. И наносим клей. Слой клея финишного у нас примерно будет 2 миллиметра, плюс-минус. Как-то так получается. Мы имитируем дерево. Можно как-то подкинуть чуть-чуть кусочки раствора. Ребят, все, я закончил. На этот участок стены у меня ушло примерно 20 минут на нанесение. Нужен какой-то художественный подход, там, импровизация. Вот, допустим, вот эти кусочки клея, это как будущие сучки, так как культурно сказать. Ну, сейчас высохнет где-то, ну, подсохнет где-то полчасика. И буду заглаживать.
таким шпателем. Все, полчаса прошло. Сейчас будем заглаживать такие вот неровности. Смотрите, как она будет получаться у нас. Это имитация коры дерева. Сперва сухим шпателем пройдемся, потом влажным. Будем смачивать шпатель, чтобы гладенько было. Все, ребят, стену я уже загладил. Узоры прям симпатичные получились. Рекомендую такую штукатурку. Это кора дерева. Прям, ну, красиво смотрится. Я вот использую такую прыскалку. А тут обычная вода. Наносим. Слишком много не надо, чтобы не размазать узоры. Шпателем прохладно. Где нету такого отблеска, туда добавляем воды и проходим шпателем. Все, я закончил. У нас красиво получилось. Все довольны, всем нравится. Спасибо за просмотры. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите колокольчик. Всем пока.